Абсолютно прогнозируемо а, гоечку основную, было бы странно, если бы основа да, упустила победами от трех гоечков а, в этом отрыве. Гонщик это СССР Беларусь Василий Шташков, к сожалению, не смог на... Вот когда вы обсуждали тактика на сегодняшний этап утром, а, думали ли вы о том, что все получится именно так, настолько идеально. Командная работа была. То, что мы знали, что мы были там фонарики. В, в принципе, как бы, где мы запланировали разобраться спать, когда нам удалось украсить их на этих горочках. Провели хороший смехи, сделали разогрев. все и вот мы дальше уже работали Мы два по сегодня. Мы знали, что у нас сегодня снова сегодняшний вот. Так что это большая слаженная работа команды, и сегодня мы 100% ее выполнили человек, потом в середине этапа мы сработали <соединяя> с моими сокомандниками, и они верили в меня, и везли до последнего финала, и сделали огромную работу для <соединя> моей победы. Мы Спасибо моей команде, почему они отработали 100%. Что было самое тяжелое, и были ли моменты, когда вам приходилось Но ускоряться больше, или а не что вы делали было. для а того, что делали, чтобы... Довольно что сейчас Чувствую, можно сказать хорошо, но он просто не си си не, си си не, си не было тяжело. Сегодня еще там все время по мои команды помогали везде, везли а вперед. От ветра, от ветра прятали. Я приехал, можно сказать, я вагон. И в конце я сделал свою работу. Вот. Спасибо, вы, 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 сильнее. Считаю, что разобрались своей парни. команде. Они что, что они хотели. Вы выиграл. Я победил сегодня, не выиграл, может быть. Президент Федерации Востока Украины Александр Башенко. Потому что у меня такого... <кх> ну, я же говорил, говорю что они везли меня с самого начала этапа до, до последнего. И как бы... Э, я все время у них... Ну, сидел на колесе, можно сказать. Они верили в меня 50 метров перед Вы все время вот так впереди ехали? Вы все время огонь? Да! С самого начала этапа Наши ребята подсаживались приезжали в отрывы, пробовали И как бы У них не получалось Вот Потом а в середине этапа Образовалась Образовался наш отрыв, и как бы у нас было вначале 7 человек, а 6 человек, в конце осталось 5. И вот, с пяти, как бы я, я более мне себя чувствую, хорошо. Итак, И... Итак, я хотел бы сейчас еще я... раз объявить я... подиум, для меня даже в первый раз Первое а, место э... занял гонщик команды Астана-Сити а а а а, а, а Второе место а занял а гонщик команды Синаджи Баку Сакин И третье место у Как занял гонщик команды Астана-Сити. поздравляем наших сегодняшних Победителей. А сколько лет вы уже вот крутите, вы, джинали, да? Ну, довольно уже давно, много лет 10. Продолжают праздновать успех, успех. Думают, Победы есть да, уже да. Победы да. есть. А, уже это Гонок если есть, не ошибаюсь, пятая победа в моей карьере. То, самым Еще раз по буквам своим побед чтобы мы не были пожалуйста. У меня мне 24 года. Сколько, а пожалуйста, а, в, в прошлом году вы были в Минисе или э, это первое? Нет, я впервые не тут. Ваш как вам организация Калинин, и трасса? Венгам, можно сказать, организован очень хорошо, везде дороги не перекрыты. И и если не говоря о таких мелочах, но довольно, ну, достаточно гонка хорошая. Yeah, bye, bye. Uh -huh. Хорошо, спасибо.